Pornește șpagă. Da, cheste, vibare! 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 Sara nu se vinde! Sara nu se vinde! Suntem majoritatea
cetățenilor și noi nu îi vom permite lor să ne dirigeze în oameni buni și cei care nu sunt buni. Noi suntem poporul! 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 La curtea de apel Chișinău și care zilele acestea a întors pământurile lui Vlad Filat la Caravita. Însă această mafie nu s-a oprit. Ei vor să pune și secții de votare și dreptul oamenilor de a alege și de a fi ales. Și noi suntem aici la Curtea Supremă cu un singur mesaj. Vrem dreptate! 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 Această curte, Curtea Supremă de Justiție, trebuie să anuleze decizia rușinoasă a cursului de apel controlate de Maia Sandu. Vrem dreptate! Vrem dreptate! Vrem dreptate! Noi suntem mulți în toate localitățile Republicii Moldova. Aici astăzi sunt mii de oameni și dacă vă fi nevoie, vor fi zeci de mii de oameni ca să apărăm Constituția, oamenii și poporul Republicii Moldova. Aceste alegeri trebuie să aducă la conducerea statului oameni patrioți, profesioniști, care au grijă de țară și nu dreapte agresive care ne dezbine pe noi. Și nu dreaptă, care vrea să lichideze sate și Republica Moldova în întregime. Îi spunem la rușine! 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 Уважаемые друзья, я не знаю, как они сегодня, после этого решения, заказанного в офисе президента, заказанного в офисе партии, которая претендует сегодня на моральную чистоту, я не знаю, как они сегодня будут рассказывать, в том числе своим западным партнерам о том, что Молдова – это единое территориально целостное государство. Я не знаю, как они будут рассказывать о том, что мы один народ после того, что они сделали. Это даже не дискриминация, это сегрегация, это разделение людей по одному им ведомому принципу. В данном случае этот принцип очевиден, это идеологический принцип. У меня есть вопрос, что будет дальше? Введение политической полиции, идеологический террор, так он уже начался. Что будет дальше? Создание резерваций, гетто для тех, кто мыслит, думает и голосует иначе, не так, как они хотят. Перемещение политических дискуссий на диссидентские кухни, они этого добиваются. Дорогие друзья, совершенно очевидно, что после всего, что они натворили, воскресное голосование становится не просто битвой за парламент. Это битва за наши гражданские права. Это битва за демократию. Прием дреттате! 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 Ну, дефинанс сара! Ну, дефинанс сара! Ну, дефинанс сара! Au muncit această perioadă de timp ca să apropiem două maluri ale Nistrului. Am permis și am consolidat capacitatea oamenilor la liberă circulație, la liberă circulație a transporturilor, la recunoașterea diplomelor. Am făcut tot posibilul și cetățenii astăzi
pot discuta, pot comunica și la telefon și prin rețele. Facem tot posibilul ca țara noastră să fie un integru. Noi suntem poporul! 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 Și această dreaptă agresivă a redus la zero eforturile noastre în tot ceea ce am construit în toți acești ani. Ca și 30 de ani în urmă, ei vor să-i construiască un zid pe Istru, iar noi cu dumneavoastră nu îi vom permite, deoarece noi cu dumneavoastră nu vom permite dezbinarea țării. Nu dezbinării țării! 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 Alături de noi este liderul blocului comuniștilor și socialiștilor, președintele Republicii Moldova, Igor Dodon! În primul rând, eu vreau să mulțumesc atât de operativ la prima chemare care a făcut-o noi aseară la ora 12.30 din noastră, dumneavoastră într-un număr atât de mare, de frumos care vin de la deal, din toate părțile, de la 3-4 mii de persoane, ați dat curs în cetirea noastră și ați venit repede din centrul noastră. Eu vreau să spun că faptul că câteva mii de oameni, în câteva ore, la chemarea noastră sunt gata să vină să apere Republica Moldova, este un lucru foarte important. Ni o cavo из других партий такого потенциала нету. Мы в течение нескольких часов 4000 человек пришли к нему. Я знаю, что многие из вас сегодня с утра, 5-6 утра, двинулись на Чечню. Я хочу вам в первую очередь сказать большое спасибо за то, что вы показали свою позицию патриота Республики Молдова. Генпартия Равли! Дело в том, что в голове совет вас винит Аид Лакишина. Ты вас приятен, чем ты сэнтым по Рамачестной Зиле, есть кривая употреба демократии для Республики Молдова. Ними и третья дянь индепенденция нужна Пермиса Сачева. Ними нужна Пермиса Пихева здесь, десять демократов, дозы десять демократов, а на них уже будет проводили диалоги. Но и мы требуем сообщить, как же вас и кряды купаться в хаты жоп дела меня отец. Но я в организации моя леди, в новой дату. Должно вам пропадать кадыши. Ведь я астость аичен кентру кишинелли. В хаться курсы с упрямой джустиции. Но я объединиться с пунем позиция клары о попорной Республике Молдова. Ну лимита с дрепту уамени на своего теза. Тот уамени сутку дрепту регали. De aceea, stimați reprezentanță mass media, în primul rând, vă rog foarte mult să transmiteți acest mesaj tuturor. Celor care vor lua astăzi decizia, pentru că eu cred că în 3-4-5 ore trebuie să fie luată decizia definitivă, referitor la secțiile de votare. Noi ne spunem poziția noastră foarte clară și cerem ca oamenii să aibă dreptul să voteze. Pentru cine doresc ei? Și dacă Curtea Supremă de Justiție nu va lua o decizie conform Constituției, noi suntem gata să venim repetat în pace pentru a apăra statalitatea Republicii Moldova. Dragi друзі, все мы одинаковы перед законом. Живем мы на левом берегу Днестра, на правом берегу Днестра. Работаем мы в Риме или в Москве, или находимся в Нью-Йорке, или находимся в Китае. Все граждане Республики Молдова имеют право голосовать. Да. Это конституционное право. Мы не должны позволить кучке предателей блокировать право голоса для наших граждан. Я хочу, чтобы все наши граждане знали, что мы защитим их голос. Уважаемые наши друзья, братья из Приднестровья, которые там живут. Я знаю, что вас в прошлом году называли сепаратистами. Вы не сепаратисты. Вы наши братья, вы наши граждане Республики Молдова. И вы должны быть рядом с нами в этой борьбе. Рядом с нами в этой борьбе должны быть все. И молдаване, и гагаузы, и украинцы, и русские, и, безусловно, приднестровцы. Потому что, когда мы едины,
мы не победим. Мы вам обещаем, дорогие друзья, мы вам обещаем, что мы защитим ваше право голосовать. Не бойтесь никого. Послезавтра массово выходите на голосование. Мы обеспечим, чтобы эти 41 участка работали послезавтра. Еще раз, мы обеспечим, чтобы все 40 участков работали. Если будут провокаторы, некоторые из них будут купаться в Днестре. Сейчас хорошая погода, пусть плавают. Ура! Пока мы не победим, мы не победим. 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 Пока мы не победим. Мы показали, что мы сила. Мы не должны никого бояться. Вот так, как вчера поступил Саша Висина. Одинцова знаете или уже знаете лучше? Мы будем защищать голос каждого. Мы будем защищать нашу страну от провокаторов. Я брался перед этим чекарем и провокатором. Ну, требуем. Не испытывайте молодого, не испытывайте народ. Ну что там ему лимиты? Гандаря скопили. А без компании электорал, почет свой грец, лаур, квартин, чипрец будет. До нового вырезку провокации, ной, посыскан пен, пендропараля цели. Вот так, как мы защищали несколько дней назад офис нашей партии, так будем защищать страну. И так получат все, которые работают против нашей страны. Мы здесь протестуем еще полчаса, час. После этого, мои коллеги скажут, начинается заседание Высшей судебной палаты. Я надеюсь, и мы будем делать все возможное, чтобы решение было положительное. Но важно, по возвращению домой, поднимите всех наших друзей, всех наших родственников, чтобы послезавтра все выходили на выборы. Мы мирные люди, мы за нашу страну. Мы хотим создавать. Мы не хотим уничтожать. А для этого мы должны быть массово вместе. Юкрепка на Горфим Пиона. Да! Но мы видим на Кистеле. Да! Адицин Пиона, Пенку Молдова. Молдова! Молдова! Бандит, шиградатор, чья-то мажунс, соведем шипиаста, кэ, ача панды, каресенумя унаите, канду, санду, филат, тофилат, чеботарь, чеботару, что-то жа, сэшкимби, кепчили, сэшкимби, майорли, Сырским биуней шестексу, чисто немеряска, ярошла путере, зыхынка ей, ну мой сын, пеледями, да сын пас. А чест партит, е формат дин доузеш де миллионарь, дин доузеш дой де пеналь, дин доузеш шуну де пеледемишч. Ну мой щук, кызденей, трансвестишч, провайл тот на сутер. Чия ты ей, акума жзика сын, уамень, бунь. А чеш, аша зиш, уамень, бунь, а он партит цара ностра, шпиной. Ин уамень, бунь, чия бунь, ин четвертенди категория антыя, четвертенди категория дова, ин уамень, онеш, шин уамень, хоть. Vreau să vă spun că astăzi noi asistăm la lucruri foarte și foarte periculoase. Foarte periculoase. Da, noi am scăpat de Filat. Noi l-am dat jos pe Leancă. Noi l-am dat jos pe Plahotniuc. Noi vom da jos și Coțofana.
Dacă ea va continua... Mă înțelegeți? El a pur și simplu fura și prăda. Asta nu doar fură și pradă. Că dacă până acum ei au furat miliardul, doamna Sandu personal a votat la 25 septembrie 2014. Au furat BEM-ul și domnul prostul prietul la confirmat. Au furat aeroportul. De una zi au furat și au vândut Giurgiureștiul. Astăzi ei vor să ne fure votul. Astăzi ei vor să ne fure țara. Ei au uitat că țara nu se vinde. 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 Câteva zile în urmă, doamna Sandu, printr-un mod mișelesc, a scos președintele curții de apel și a numit un judecător de buzunar. Numele căruia este Ana Panu, care este cumătra doamnei Manole, o altă judecătoare de buzunar a doamnei Sandu. Da sau nu? Da! Dacă își frută vă de acord, prima dată. Mai departe, a doua judecătoare, Marina Anton, și ei independentă, fiind prietena lui Grosu Igor, acel care cu separatiștul, da? Și al domnului Andrei Năstase. A treilea judecător, să nu-i un curt, Dorin Dolgheru, este și el independent ca și primii doi, fiind cu mătru cu Marina Anton. Asta voi numiți judecătorie independentă? Asta voi numiți democrație? Ați fost trei bandiți, din care unul, ultimul, Dolgheru, a fost o sculă a lui Plahotniuc, iar astăzi este tot așa o sculă docilă a doamnei Sandu. Rușine! A doamnei Sandu. Rușine! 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 Acești indivizi. Astăzi noi am venit cu steaguri, mâine vom veni cu furci. Dacă veți încerca, cum spune domnul președinte, să faceți provocări și să nu permiteți cetățenilor noștri să voteze din stânga ministrului, noi, nu o să vă permitem aceste lucruri. Veți fi aruncați în Nistru și eu privim pe domnul Grosu, Alaiba și alții să iei de pe amu cu palnicul. Jos mafia! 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 Я хочу, я скажу так, чтобы все поняли. То, что они пошли на эту провокацию вчера, это показывает лишь одно, что они боятся, что у них не получается все, что они задумали. Они понимают, что мы победим на этих выборах послезавтра. Поэтому они пошли на эту провокацию. Если бы они были уверены в своей победе, они бы этого не сделали. Вот они бы этого не сделали. Значит, они боятся. Значит, все мы с вами правильно делали. Значит, мы с вами провели отличную избирательную кампанию. Каждый из вас. Здесь наш агитатор. Я хочу вам сказать большое спасибо, потому что вы полтора месяца были в каждом национальном центре. Вы зашли в каждый год. И вы добились того, что у нас есть поддержка населения. Народ в нас верит. А мы верим народу. Это для нас большая ответственность. И мы должны с этой ответственностью справиться.
для того, чтобы люди знали, что мы обеспечим достойную жизнь. Но мы должны понимать, все вместе, дорогие друзья, что мы должны сегодня отстоять, но очень важно. После победы в воскресенье мы обязаны отстоять нашу победу. Если они попытаются аннулировать выборы, не признать нашу победу, мы обязаны будем выйти не 4000, как сегодня, а в 10 раз больше. Выйти и отстоять нашу победу. Я думаю, что все мы выйдем. Да! Готовьтесь на воскресенье после избирательной кампании. На наш первый призыв. Лаприна на Астрахе Маре. Я вам как только за автомобиль там велит, но и я паса курсу, у вас отражены. Пентру, Афара, Олегерли, Виктория Наса. Но если с кем облигаться, хватит по тебе суку. В Амине Аста Сяпте Дионой. В Амине Сяпте Виктория и Афараре Виктории. Победа ничего не стоит, если ты не готов ее защитить. Мы сделали все для победы. И мы сделаем еще очень много сегодня, завтра и послезавтра. Но победу нужно защищать. И защищать всеми возможными средствами. И мы это сделаем. Спасибо. Победа! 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 Наше государство. Никто им этого не позволит, и мы не позволим, потому что мы единое государство, и все эти люди, кто живут и на левом, и на правом берегу Днестра, все имеют право голоса. Это не говорю я, это говорит Конституция Республики Молдова. Это говорит Декларация Универсала Адрептурвар Омовы. Это закон. И они обязаны подчиняться закону, так как являются добросовестные граждане нашей страны. И мы требуем, чтобы все абсолютно граждане нашей страны имели возможность проявить себя голосом на этих выборах 11 июня. Потому что Чечея носитем по пору! Носитем по пору! Носитем по пору! Какие количество сейчас традиционные бюллетени для идентитати очистить цель? Лапелку ел, чужую мастера. Дар чистей каре, луку ест приманул с тыгал нисову. Дар есть у чужицей мастера. И тот аутрепту лавок. И аутрепту за этих спиме. Барина саприн вот. Саязала сетели девотая. Шестпуна кучине инцин. Дар уни шутермит. Дипакатия шутермит. Селевитезе очистые. Трепку свинцит. Где платье Ледины Республики Молдова, где Ледина Супрема, где Ледина Универсали. Чиной, а в Венгрии это лачест бот. Чину вам пермите куйва, сыне фуре воту. Сын фуре воту, че заценило Республики Молдова. Воту в Руси фуре! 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 Здравствуйте, дорогие друзья!
Совсем недавно они разделили нашу страну, вроде бы это было недавно, совсем давно, в 92-м году. Именно благодаря таким нехорошим людям, политикам, которые развязали войну в Приднестровье. Чуть не получилась война в Гагаузии. Они потом через суд забрали у нас молдавский язык, назвали бы какого-то перепугу румынским. Потом через суд забрали у нас право на официальный русский язык и гагаузский язык в Гагаузии. И официальный молдавский язык изучения всем, кто желает. Они через суд это аннулировали. Сейчас они через суд хотят забрать право голоса. А мы говорим, пока мы едины, мы непобедимы! Пока мы едины, мы непобедимы! Республики Молдова, которые имеют 18 лет, имеют паспорт, имеют право голоса. Мы им говорим о том, что те, кто проживает в Приднестровье, это наши братья, которые, к сожалению, за продажу политиков были разделены Днестром. Но мы не разделены душой. Оба берега Днестра! Вместе мы одна страна! Оба берега Днестра! Вместе мы одна страна! Оба берега Днестра! Вместе мы одна страна! Дорогие друзья, теперь послушайте одну секунду. Тишину! Вот послушайте слова депутата ОКПАС. Это слова депутата Și dacă au fi cinci și la alegerile precedente, deschide
acestea, acel ca 470 de votare. Înseamnă că există această necesitate. Și cetățenilor noștri, fraților noștri care trăiesc în Maloțâni, care mulți în ei zilnic, vin și aici la Chișinău, la Nini Noi, la Rezina, la Șteapă în Votul, la Căușeni, muncesc, plătesc impozite și ei trebuie să aibă acest drept de a-și exprima poziția. Odată în 4 ani, fiecare cetățean a acestei țări, pe o zi, devine judecător. Și acești 3 băițași în mantie, la curtea de apel au hotărât să ia dreptul acesta ca cetățenii noștri să devină judecători. Judecători a faptelor, cine ce a făcut. Cetățenii noștri au dreptul să decidă cine să-i reprezinte în Parlament. Iar noi nu o să ne permitem ca ei să ne fure acest drept. Vrem dreptate! Vrem dreptate! Vrem dreptate! Сегодня, спустя больше 10 лет, осколки складов Пилатов, Лохотюга и Гимбу, которые переобулись, переоделись в новые партии, пытаются вершить ашистульку. Я хочу еще раз просто напомнить и сказать всем, кто еще, может быть, не понял. Если по законодательству каждой десятки списка кандидатов должно быть 4 женщины, то у партии ПАС так уж получилось, что практически в каждой десятке минимум 3-4 человека из партии бывшей Филатов. Мы имеем дело с перерождением партии Филатов. Но хуже всего, то, что мы имеем дело с продолжением самых худших практик Плохотнюка. Сегодня нас делят на хороших и плохих. Они нас делят на своих и чужих. Они нас делят по принципу территориальности. Они нас делят на тех, кто им нужен, кто нет. Мы, блок коммунистов и социалистов, это единственная политическая сила, которая сегодня не стесняется призвать всех к объединению, которая сегодня единственная партия обращается ко всем гражданам, в том числе к нашим собратьям на другой стороне Днестра. Ни одна партия не берет на себя смелость, ни одна партия не знает, что делать с нашими собратьями. Поэтому они боятся. Они боятся вашего массового выхода. Они хотят, чтобы вы испугались. Ничего не будет. Мы обеспечим каждый голос. Мы обеспечим, чтобы все, кто хотят голосовать, пришли голосовать. Отдельно в конце я хочу обратиться к международным наблюдателям. Их сегодня много миссий. МПА, СНГ, ОБСЕ, ПАСЕ, Совет Европы, Европейский Союз. Я был на нескольких международных наблюдателей в миссиях. Нам когда рассказывали о оппозиционной партии про какие-то нарушения на том участке, на каком-то, с какими-то партиями, в каком-то офисе, который затрагивал 5 человек, 10, 100 человек, это было большое дело, они поднимали скандал в некоторых странах. Сегодня они хотят за 2 дня до выборов лишить голоса. Думайтесь, 30 участков по 3000 человек, это 90 тысяч голосов за 2 дня до выборов. Разве это не повод для международных наблюдателей решительно осудить эти действия и призвать, в том числе, Верховный суд отменить эти действия? Позор! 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 Suntem și mă lovesc,
чимало стинга істрою. Емпрену тут діастре, вам реінтриді ачас писали. Вам контривим стат против рад демократик, чи європян. Проспер, он не ламені в Орхрі Майбіні, а інш окався в Республіка Молдова. Через два части курти, курти супремати жустиції, ануларя, які зірушувасі, а курти діапел. Чечі опрувати їла, курти діапел, слуджені лумає санду, требує анулаш. Врем, трептати! Врем, трептати! Врем, трептати! Приехали буквально за пару часов по нашему обращению сюда, в Кишинев. Мы должны быть активны, и послезавтра мы должны победить. Но по первому призыву, в случае беспредела этой власти, мы должны быть здесь защищать Конституцию, демократию, защищать Молдову и ее граждан. Спасибо большое! Отпомним! Thank you.
Thank you.